Ну показывай, ты там. Ну сейчас. Она реально тяжелая, как не знаю кто. Он уже в отпуске Вот отдыхает. такой Ну пузик. покажи дело. Вот. Ой, ты какой мы толстый, Яш, ты спала, да? Спала. Ой, как покушала. Ну все, говорит, я Всё, спать пошла. проснулась. Отвали. Все, Яша спать пошла, да? Тяжелая. Кемпинг Азов. Ну, он нам не нужен. О, собачки. И ты с собой надо взять. Ну там явно ничего нет. Жарко, однако. У меня шея точно обгорит. Мы с тобой сколько раз говорили, что шастать не будем? Как? Даже на видео есть. Никуда не пойдем, не поедем. А? Давно был? И неправда. Ну, тут чисто, наверное, просто вид. Да? Без спуска. И что? Я не хочу так далеко идти. Это явно к берегу. Умей смотреть. Ой-ой. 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 Ой-ой, какие таракашки. Таракашки какие-то, как паучок толстый. Ой, жарко. Слушай, мы так бесконечно будем идти. Я не пойду туда больше. Кит. Пойдем посмотрим. Нет, пошли. А вот тут покупаться-то реально почти. Шли. Ого, там обрыв-то какой. Там и пляж есть. Есть? Да нет, про нашу честь похоже. Что-то по той змейке мне как-то лазить по кустам не очень хочется. Ты смотришь под ноги, да? Я не чувствую. Тропинка. Вот там зонтики. Смотри. Там спуск есть, ты посмотри. Ну, это с этой базы. Там Ты подожди. Это же лесенка. А куда она идет? Она вниз идет. Ой! Она прямо к берегу идет. Пойдем сходим. Папа нас сожрет. Не сожрет, она вас Ой, она такая старая. Дай руку. Тихо.
тихо, тихо, я соскользну вместе с камерой. Вот тут уже равнее. Рацию надо было. Я вам сколько раз говорил, надо покупать рацию. О, Что там недалеко? Спускаемся? нет, ну папу же надо. Иди за папой. Мама, куда он двинется? Никит, меня-то ты забыл? Никит. Ну все равно без папы мы. Ну давай спустись, посмотри, вот после вот этой ступеньки есть там ниже? Есть ступеньки. Есть ступеньки. И берег такой классный прям. Можно на сегодня остаться. Найда, наверху посмотрим, решим. Ну тут, если знаешь, пару раз спуститься, а так не побегаешь. У тебя телефон не с собой. Ой, вот это вот вообще лежа лежит. Иди-ка вперед, меня тащи. Перешагивай. Никит, иди убери дальше. Вон эти личинки пауков, блин. О, мама, Чего ты? колется. Пойдем. Подожди меня. Уж неужели я мимо пройду? Не факт, что мы сюда вернемся. Пляж мокрый. На пляж палатку не поставишь. Если только целый вечер, конечно, купаться. Какой берег ложил, а где-то изумруды. Просто видишь? Вот такой берег. Ну, бакланы. Это от домика, наверное, тропа сюда есть. Ой, как жарко же. Вот он. Вот это уединение практически. Там даже лодочки, видишь, или что это? Ну, мы обгорим здесь же. Зонтик есть. All the world is watching. Потеряли папу. All the world does care. Even when the world weighs on my shoulder now, these feelings I can't bear. I know Тебя нельзя одного оставлять. you're here. Не. А? Everywhere I go, I know you're not far Ты away. зачем ушел? You're right here, Доволен? right here. Everywhere I go, I know you're not far away. You're right here, right here. All these thoughts I've wasted. All these Это как водоросли такие. Когда за угол прогуляемся, ехали. А? Нет, пока ты, главное, дорога идет. Тут еще одна. Ну, кстати, место классное. Смотри, прозрачно надо. Берег огромный. Хотя бы на денек. Не прогонишь? Думаешь, там кому-то знать, смотри там.
А? Живут? Вот они на один день. А? Не знаю. Не щупала. Пахнет нижними, конечно, водорослями. Никого. Ну и глубина по колено. Ты принеси. О, медуза, смотрите, медуза. Какая-то она желтая. Обычно беленькие бывают. А вода чистая вот здесь. Вон, мам, А меня? Мальчики. Вода теплая. Мне это немножко напоминает, где мы ракушек собирали. Около маяка. Фу, как водорослям бахнет. Вов, а там змеюк нету. Что это? Кто? Вон шевелится. Где шевелится? Вот оно вон лежит. Ой, это птичка, что ли? Кто это? Это змеи могут быть, Вов, не ходи-ка. Кто это? Вот он приснул уже. Нет, учитывая, Вов, там могут быть, ну, само собой, птичка, ты что, только дошло? Вов, там змеи могут быть, не ходи там. Пожалуйста, Вов. Иди поснимай его, мам. Зачем? Тут вода прозрачная, Вода какая классная. теплая-теплая. Пошли купаться. Обалдеть. Мам, ты видел такую воду когда-нибудь? А? Настолько прозрачная здесь. Ты шлепки утопишь сейчас? Тут даже волны. И смотри, травинки растут. Ну, лучше. А, это водоросли. Это класс. Давайте купаться. Пока не разложим, мы уже втроем купаемся. И не будем раскладывать? В смысле? Вы тут не хотите остаться? Прям остаться, нет? Почему? Ну как, на одну ночь можно? Почему? В той жопе сидели сколько, а здесь что, посидеть не можно? Еще красивее места будут. Я же Нет, сказала. давайте здесь, тут людей практически нет. Посмотри, как классно. Сейчас шлепки потеряем, будет классно. Это, наверное, местные купаются. А? Может, это со времен Совкэш. Давай, сверху. А? Какой? Ну, вон же там был. Я извращениями не страдаю. Нет. Он живой. Из-за водорослей, наверное, вода такая чистая. Либо миди полно.
там пляжик. Потаенный пляжик для влюбленных. А дорожки, наверное, есть. Так, едем мы по направлению. Есть. Почему там типа речка, да? Море, море, ого. Ого. Вот это вот. Тихо, тихо, тихо. Донышко. Вот это мы приехали. Какого? Чего сделано? Ой! Есть тут змей нету. Очень надеюсь. Ой-ой, дырочки какие. Ой, баклан стоит, на краю скалы стоит. Вов, только на край не лезь. Страшно. Наверное, раньше вроде не сильно накатано было. И что, сейчас вверх? Мы сможем подняться? Что здесь по этой расщелине? Там, надеюсь, не обрыв? Ой, перегиб больно, диагоналка будет. Точно не будет, потому что наезженный дорогу сюда. Если была более-менее бухта, Сама собой понятно, ладно? мы наездили. Ну, до вечера мы сейчас проедем, уж 8 километров, точно проедем. Бездорожье вот это 8 километров. Но все равно чем-то генерала немножко. Вов, тут овражек, смотри, овражек подходит прямо. Yes. Красота. Ай, кусает, отдай руку. Короче, Да к νочи. Μακρύς δρόμος μέσα από αμόλοφους, ο δρόμος προς την καρδιά μου. Έφυγα μικρό παιδί και έχασε την παιδικότητά μου. Долгая дорога в дюны, путь к моему сердцу. Я ушла совсем юной, я потеряла детство. Я хотела стать рекою, и чтобы там солнце купалось. Я хотела стать сама собою и сама в себе потерялась.